Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит, и сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танков от Леста Геймс. И у нас на обзоре ПТ САУ советская 10-го левела, проходная прокачиваемая ветка, объект 268, вариант 4, он же ПТ ОМОН. Вот такой у него 3D стиль, красивый мы нацепили, шикарная тачка. И, конечно же, начнем наш обзор с бронирования ПТ ОМОНа. Но, прежде чем мы пойдем смотреть броню, обязательно прожми лайк под этим видео. Подпишись на канал, если до сих пор это не сделал. Буду благодарен. Отправляемся смотреть броню. Итак, господа, коллижен модель нашего объект 268 вариант 4, ну и погнали. Ярко выраженный НЛД, ВЛД, нижний НЛД еще есть. Ну и давайте смотреть, правильно его поставим. Вот, поставили. НЛД. Нифига себе НЛД. Да, оно большое, оно имеет не самый лучший угол наклона, но фактическое бронирование там 300 мм, перейденки 342. Не каждый танк 10-го левела даже голдой пробьет сюда. Только ПТшки с сумасшедшим бронепробитием. Но есть вот такая у нас нижняя часть НЛД. И вот система сейчас, по сути, конечно, пишет рикошет, но 206 приведенки, и когда вы будете мансовать, пытаясь спрятать командирский обзорный вот этот прибор, да, вы будете иногда показывать вот по такой плоскости, и вас будут сюда пытаться пробить. И это факт. Теперь касаемо ВЛД. В нижней части у нас всего лишь 100 миллиметров. Вот, 100 миллиметров. В нижней части у нас 234, в верхней 246 рикошет. Надгусеничные полки 306, 315 тоже рикошет. И, соответственно, вот только вот в нижней части в переходе от НЛД к ВЛД, вот здесь тоненькая полоска, можно пытаться пробить эту ПТшку. Ну, он постоянно весь дергается, и вы будете дергаться, и это будет, конечно, сделать затруднительно. Переходим к башне. Основная рубка у нас, бронеплита здесь 314, очень крепко, только голдой от там 320-330 миллиметров бить. Маска орудия вот такая большая, все тут вот закругленная. Давайте смотреть по центру. Кругляк 300 миллиметров, 347, 800, 500, 600, 700, 800. Верхний 457 рикошет. Маска зашита очень знатно. То есть это ничего по сути не пробить. Щеки, так тут вообще просто тихий ужас. Там 600 начинается, заканчивается 650, рикошет бесполезно. Верхняя планочка 55 мм, только по правилу 3 калибров. От 165 мм сюда вы будете пробивать. Все остальное будет рикошет. Есть тоненький лючок 230, но попасть в него просто нереально. И даже никогда не пытайтесь, никогда не попадете. Он очень тоненький. Ну и вот пришли к самому интересному. Это командирский обзорный прибор с броней 231. И сюда вам, скажу себе позволю, будут срать все пытаться. И по сути и убивается эта тачка только через этот обзорный прибор. То есть обычными, там если вы играете на десятки, да, обычными даже не голдовыми снарядами будете пробивать. Обычными неголдовыми снарядами девятки будут пробивать. Восьмерки лучше, конечно, стрелять сюда голдой. Боковое бронирование 80 мм, но танковать от борта из-за того, что отсутствуют углы горизонтальной наводки, не получится. Это все бессмысленно делать, по сути, да. Но танковать он сможет, да. Подставляет вот эту щеку рикошет, здесь рикошет, трубку все равно не пробьешь. Короче, можно пытаться разводить танкистов на выстрел, по-моему, выкатываться и стрелять уже, что называется, своей пушечкой, если это, конечно же, возможно по ситуации. С броней разобрались, броня эпическая, просто невероятная броня, очень крепкая тачка, очень невероятно крепкая тачка. Давайте смотреть основные модули. Касаемо орудия. Орудие у нас 152 мм, альфа в 650-840 на фугасе. На основном типе снаряда у нас аж 293 мм пробиваем, на голде невероятные 360. Пушка заряжается, конечно, долго, 17 секунд. Вот, точность не самая лучшая, 0,42, но это все-таки тачка ближнего боя, поскольку ПТ САУ штурмовая. Время сведения, в принципе, более-менее комфортное, 2,5 секунды. Касаемо полевой
модернизацией. Давайте глядеть. Скорость, поворот ходовой. Очень важная вещь для нас. Сохранение набранной скорости. Вот здесь тоже встает вопрос. Ай-яй-яй-яй-яй. Наверное, лучше прокачать к скорости поворота ходовой, потому что у нас нет руки поворотной, и для нас этот параметр очень важен. Здесь мы будем качать что? Открываем огневую мощь, смотрим. Точность у нас и так, в принципе, неплохая, 0,37, как для такого ствола, такого калибра. Время сведения комфортное тоже, в принципе, поэтому все-таки лучше качнуть на точность. Так, на точность. Касаемо пятого блока, к незаметности после выстрела, это не про нас, к обзору качаем. Какая незаметность? Мы штурмовая ПТ-САУ. Касаемо седьмого блока, очень важный параметр здесь для нас будет, это перекомпоновка БК от времени заряжания. Побыстрее заряжаться. Вот уже, кстати, 12.85. В восьмом блоке скорости ремонта ходовой к мощности двигателя. Ну, назад нам, кстати, не так важно, поэтому здесь прям смело прокачиваем ремонтопригодные гусеницы. Вот. Живучесть берем вторым слотом. Касаемо оборудования. Как раз если прокачаете полевую модернизацию, у нас во второй слот встает правильно улучшенная закалка. Обязательно ставим досал, а вот здесь вместо вентилятора, как поставил я, вы можете поставить себе, например, УМП, и она здесь реально пригодится и зайдет. То есть два варианта. Всегда ставите досал, всегда ставите закалку, либо ставите либо вентиль, либо УМП. Касаемо снарядов. Основной тип снаряда у нас это ББХ, летит 960, в принципе комфортно. Голда у нас летит те же 960, тоже что комфортно, хотя здесь кумулятивный снаряд, это редкость. Такой скорость полет кумулятивного снаряда, да. По снаряжению, ремка, аптечка, автоматический глушитель, я как всегда пихнул доп. Паёк. У нас 5 членов экипажа, у нас 2 заряжающих, перки наблюдаете перед собой в табличке. С точки зрения УВН, советская ПТшка, ничего не меняется, их просто нет. Вот, по ХП все в принципе хорошо, 260, опять же, учитывая количество брони в нашем корпусе, этого достаточно, я считаю. По мобильности все отлично, 50 вперед, 18 назад, почти 18 лошадей на тонну, удельная мощность. По незаметности, хоть это и штурмовая ПТ-САУ, да, и перк незаметности у меня не вкачан вовсе, но даже при всем при этом, хотя дура очень большая, у нас 21 почти процент. Если прокачать дух, кто захочет, перк незаметности, то я вас уверяю, до 32 скачать можно. Хотя зачем нам это, если мы штурмовая ПТ-САУ? По обзору у нас 428 метров, что в принципе и неплохо, как для штурмовой ПТ-САУ. По плюсам еще раз и минусам. В принципе неплохой обзор у нас. Даже неплохая незаметность, как это не смешно. Отличная мобильность. По живучести в сочетании с количеством брони все хорошо, если бы, конечно, не вот этот вот командирский обзорный прибор, из-за наличия которого вы будете в ближнем бою и на средних даже дистанциях, как какой-то эпилептик дергаться постоянно, чтобы вам не выцелили этот командирский обзорный прибор. По огневой мощи. Сумасшедшее бронепробитие, приятная альфа, нормальная скорость полета снаряда, и немножко это все подпортило нам отсутствие УВН, по сути. Так что, ребята, интересная машина. Можно давить врага нереально мощно. Отправляемся в бой, смотрим, на что ПТ ОМОН способен. Погнали. Так, господа, у нас обзор боем ПТ-САУ советская 10 левела, объект 268, вариант 4. Или как еще его называют, ПТ ОМОН. Проходная прокачиваемая ветка. Вопрос. А где нам воевать? Можно с центра пока, наверное, начать.
Да, наверное, с центра начнем, левей только возьмем. Не по стене. Нормальная у нас подвижность для такой груды брони. Тэшник залетел. Не успели мы на перекаточку, к сожалению. Посмотрим, кто там выиграет. Наши или нет. Ну, слушайте, мы, наверное, центр заберем. Тихо, тихо. Все, поиграл парень. На. Типа спрятал свою НЛД. Лагает. В ангар. Все-таки дал он мне. Но я был вынужден развернуться. Поджег пес, а. Быка мне выбил пес. Ну давай чуть-чуть. Крутани мы тебе. Все. Все, навоевался. ЛТшка у них как на центре. Вот это мне не очень нравится. Раненая вся, но она в любом случае жива. Как бы она мне в бок. Все, конь пошел за ЛТшкой. Пошел. Все. Поехали за лис искать. Где он? Тусит. Ага. Все. Ну ладно. 4К сделали почти. Трудно все равно, конечно. Было на этой карте реализовать ПТ-мод. Ну, что-то постреляет, ребят. 26 хп осталось. Да, Т-95 мне испортил все. Но мне пришлось немного довернуть, потому что на меня выцеливали. Я в конце концов забрал танк. Хороший ли это ПТ-ОМОН? На самом деле, как ПТшка штурмовая? Да. Немыслимое количество брони, хорошее пробитие, хорошая альфа. Уязвимые зоны есть. Ну, они почти у всех танков есть. И
тачка эта годная. Вот, кстати, второе место по урону мы все равно заняли. Как по мне, ПТ ОМОН реально очень комфортная штурмовая ПТ САУ. По пятибалльной системе факт 4,5 из-за своего, в первую очередь, конечно же, бронирования. Ребята, у кого есть в ангаре ПТ ОМОН, пишите свои комментарии, как вам эта ПТшка, получается на ней, не получается, по оборудованию, все ли я правильно поставил. Сейчас мне будут: УМП ставь! Да, можно поставить, безусловно. Но вот я решил покатать без УМП с вентилем. А УМПшка ему, конечно, пригодится. Быстрее будет на месте ворочаться. Вот, прожимайте лукасы, подписывайтесь на канал. Ну, я говорю, до скорых встреч в новых обзорах. Пока-пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.